Это его право скрывать лицо, ходить в паранже. Идите гоняйте мусульман, который ходит в паранже. Идите гоняйте, ничего не гоняйте. Боитесь. Какой цели человек скрывает свое У него он хочет защитить себя от как гриппа. Вы знаете, что он Где он скрывает А я сюда шум. А то, лицо, что вы считаете, чтобы, это знаете чтобы ваше личное дело. Правонарушение, Какое да. право нарушение? Вы законами, вообще элементарно знакомы, или вы козырек на деле больше вообще ничего не соображаете. Объясните мне, на каком основании вы будете рассказывать, кто-то имеет право закрывать лицо, кто-то не имеет права. Где это записано в Конституции? То, что вы считаете, что вот вы сейчас говорите, что этот человек собирается совершить правонарушение. За это вас можно давать-давать под суд, снимать с вас погоны и выгонять нафиг с милиции. Понимаете? Потому что вы уже уже тем самым уже тем самым вы бросаете тень подозрения на человека, а не... то есть вы его оговариваете. Раз вы его оговариваете, да. вы как правоохранитель поступаете с ним некорректно. Он имеет право на вас подать в суд. Вот запомните, И вот это майор забыл, как его фамилия. А представьте, ну, представьтесь, по пожалуйста. По представьтесь. Ну, по полковник, неважно. Не представьтесь, пожалуйста, чтобы человек, которого вы оскорбили, я тем, что вы, тем что вы, тем, что вы сказали, что он потерял. собирается жить правше, чтобы он подал нам в суд. Что вы ждете? Перещать, что вы ждете? Вам нечего ждать. Я жду ответа на вопрос, а вот какой так, закон, какой закон и нормирует запрещение ношения каких-либо масок. А вот я вас, как это предупреждаю. Что а нарушений общественного порядка. Хорошо. Не зажигаем дымы, не зажигаем фаера. Где вот такое а, записано? Закон! Закон! Ваше желание, понимаете, ваше желание. Это, понимаете, вот всем тут стоящим это до одного места. Знаете почему? Потому что вы слуги народа. Раз вы слуги народа, вы обязаны исполнять, исполнять наши требования и наши желания. Свобода, собрание, конституционная гарантия. Поэтому вы тут просто стоите. Про нарушение, тогда вы там предъявляете какие-то претензии. Предупреждаю. Не будет мы будем проводить все в рамках закона, но про неношение. Не ношение там каких-либо там повязок, про незажигание каких-то там дымов, которые вы там, я не знаю, там фантазируете. Вашем законов нету. Вашем законов нету. Поэтому... Не прописывалось использование в нашем... Дымовое... А в нашем уведомлении прописывалось, что я выйду в этом пиджаке. Объясните мне. Может вы мне придете, что я вышел я в пиджаке, а должен надо меня предупреждать. Я понял, ваше предупреждение. Нас не надо предупреждать. Мы люди законопослушные, выступаем за украинский порядок, в отличие от вас. И мы рано или поздно в этом государстве наведем порядок, наведем порядок такой, что вас не будет на вот этих правоохранительных фасадах разных. Вы не будете торговать подпольно наркотиками, вы не будете крышевать преступность иностранцев. не надо тут никого пугать, вас никто не боится. Идите он к своим. Меделям. Можно руку вам пожать? Вы очень правильно. правильно, правильно. Если да, есть какие-то да, претензии, да, да. суд и, пожалуйста, есть для этого суд. Правда, он тоже продажный, но это другое дело. Есть испытания? Что-то да побольше.